Поговорим о мудрости. Что такое мудрость, можно выразить двумя словами. Мудрость – это интеллект, дополненный опытом. Оказывается, все очень просто. Всю мудрость в жизни мы познаем с годами. Не каждый, кто наказан, виноват. Не каждый, кто оправдан, невиновен. Не каждый, кто назвался братом, брат. Единство душ бывает не по крови. Не каждый друг, кто за руку держал. Не каждый враг за правду ненавидит. Не так опасен поднятый кинжал, как жажда мести в самом скрытом виде. Не каждый обнимающий влюблен, а в стороне стоящий равнодушен. Не каждый светлым чувством окрылен, кто лестью обволакивает уши. Не каждый подпадает под шаблон, но каждый сотворил его однажды и не подозревает то, что он такой же для кого-нибудь. Не каждый. Чтоб мудро жизнь прожить, знать надо бы немало. Два важных правила запомни для начала. Ты лучше голодай, чем что попало есть. И лучше будь один, чем вместе с кем попало. Учила бабушка меня. Нет, не течет вода под камень, а в печке не зажжешь огня, коль не заполнена дровами. А если сладко хочешь спать, не уповай на Божью милость. Соломку надо подстилать, да и следить, чтобы не сбилась. Не смей чужого, не бери. Свое храни, уж как сумеешь, а слезы вытри, не реви. От жалости к себе слабеешь, у Бога много не проси. Но верь, что край придет, поможет. Гнев неразумный погаси, и на судьбу не злись, негоже. Не жди, что кто-то принесет. Поди возьми, ведь ноги держат. А коль беда, то кто спасет? Сама хоть что-то сделай прежде, пусть боязно, пусть не с руки, другие могут, ты пытайся. Глаза у страха велики, но все получится, старайся, а за обиды не держись, прощай их, если б я знала. Учила бабушка, а жизнь ее науку подтверждала. Три вещи не вернуть никак обратно. Слова, возможность, времена. И никогда не вспыхнет многократно однажды ночью темной павшая звезда. Три вещи, что не следует терять. Спокойствие, надежду, свою честь, стараясь чаще ближнего понять, его приняв таким, какой он есть. Три вещи в жизни наиболее ценны. Доверие, любовь и убеждение. Лишь за собой признание вины привносит душу просветление. Три вещи в жизни – очень непрочны. Удача, власть, большое состояние, они, имея резкий поворот судьбы, даются нам, как наказание. Три вещи, что определяют человека суть. Труд, честность, жизнь и достижение. Пусть труден и нелегок этот путь, но это жизнь, а жизнь – движение. Три вещи разрушают ум и плоть. Гордыня, злость, вино без меры. Кто смог в себе себя перебороть, увидит в том все признаки химеры. Три вещи почему-то тяжело сказать. Люблю тебя, прости меня и помоги. А может, просто перестали понимать друг друга мы, когда мне и враги? Не бывает случайных падений. Есть уроки, что нужно пройти. Отряхни, не стесняясь колени, и уверенно дальше иди. Если в прошлом друзья предавали, если жизнь поджигала мосты, значит, звезды тебе подсказали, что не с теми общаешься ты. Если много несчастья бывало, в одночасье все планы круша, не скули, а начни все сначала, если этого хочет душа. И рискуй за попыткой попытка, приведет к нужной цели потом, ведь тепло не от золота слитка, а от чувств, что в сердечке твоем. Нет, поверь, безнадежных мечтаний, к ним навстречу хоть шаг соверши. И судьба без особых терзаний все подарит тебе для души. То, что в прошлом осталось, не трогай. То, что в будущем будет, как знать. Но шагая своей дорогой, все дороги сумеешь познать. Я видел пьяниц с мудрыми глазами и падших женщин с ликом чистоты. Я знаю сильных, что взахлеб рыдали, и слабых,
что несут кресты. Не осуждай за то, в чем не уверен. Не обещай, если решил солгать. Не проверяй, когда уже доверил. И не дари, планируя отнять. Молись тогда, когда реально веришь. Живи лишь с тем, кого ты любишь сам. Гони прочь тех, кого ты ненавидишь. И доверяй глазам, а не пустым словам. Мудрость, если вовремя смолчишь, не ответишь грубостью на грубость. Если больно, все равно простишь и обиду, и чужую глупость. Сколько дней я повсюду собрата искал, человека с утра до заката искал. Вместо дружбы нашел я одно вероломство, вместо доброй улыбки звериный оскал. О моих недостатках кричают, рубя себя любцы, безгрешными чистят себя. Лицемеры в глаза улыбаются сладко, отвернешься, как змею ужалят, шипя. Полон мир нечестивых, спесивых людей, не ищи, не найдешь справедливых людей. Только истину должно искать в этом мире, только правде будь уверен, склонись перед ней. Я научилась просто мудро жить, смотреть на небо и молиться Богу, и долго перед вечером бродить, чтобы утомить ненужную тревогу. Когда шуршат во враге лопухи и никнет гроздь рябины желто-красной, слагаю я веселые стихи о жизни тленной, тленной и прекрасной. Я возвращаюсь, лижет мне ладонь пушистый кот, мурлыкает умильней, и яркий загорается огонь на башенке озерной лесопильни. Лишь изредка прорезывает тишь крик аиста, отцветевшего на крышу. И если в дверь мою ты постучишь, мне кажется, я даже не услышу. Не злостью нужно брать, а духом, не бранью поливать, а слухом агрессия способна разрушать и только мудрость побеждать. Дай в долг. Какую сумму одолжить? Ведь коли просят, как тут быть? Так смело одолжи ту сумму, которую готов простить. Есть люди закаты и люди рассветы. Одни с негативом, другие с приветом. Но те, что с приветом, улыбчивы часто, а те, что закаты, обычно несчастны. С одними общаясь, ты чувствуешь холод, с другими и в 70 кажется молод. И ты от одних заряжаешься светом, с другими его круглосуточно нету. Но если отдать человеку закату кусочек тепла, что исчезло когда-то, а не обвинять, что тоскливо на сердце, он тоже захочет петлеть и согреться. Ведь людям закатом, как людям рассветом, хотелось бы, к счастью, пойти за билетом. Но просто любить бескорыстно боялись, поэтому злились и больно кусались. И люди рассвета становятся тоже людьми с негативом, на тучу похожих. Когда благодарность души исчезает, то небо рассвета и в закат превращает. Я тоже порой бываю на взводе, но знаю, с рассветом печали уходят. И пусть кто-то скажет, она же с приветом. Есть люди закаты и люди рассветы. Никто из нас не выберется отсюда живым. Так что, пожалуйста, перестаньте относиться к себе как к чему-то второстепенному. Ешьте вкусную еду, гуляйте на солнце, прыгайте в океан, делитесь драгоценной правдой, которая у вас на сердце. Будьте глупыми, будьте добрыми, будьте странными. На остальное просто нету времени. До новых встреч!